А я з Росії. А ви що то знаєте українську мову, я так відчув. Все взяли? Та, що так, знаєте, от проскочило такий, знаєте, ну, український акцент. Ну, акцент? Ну, мабуть, маємо, що маємо. А то ваші, може, родичі з України чи ні? Ну, мабуть, колись не родили. Но, на, но, на ну хорошо, я что чтобы было понятно. Вот скажите, я что-то никак не могу понять, вот что происходит между Украиной и Россией, особенно сейчас, вот в Курской области суд же, вот что там в городе, вот скажите, я так информации нет, может у вас в Российской Федерации... А, -а, -а, -а что там кое-что в Украине за? А что-то говорят, что суд же... А ну... Ну, розповіди мені, будь ласка. Якщо тебе інтересує, розкажи. Я тобі а чого ти знаєш, а ну розповідайте мені. Давай розкажу. Дивіться. На сьогоднішній день пройшло 903 дні. І ми вашу Російську Федерацію так знищуємо по повній програмі. Кожен день в середньому, виходить, від 1200 до 1300 двохсотих. Це тільки 200. А якщо ти ще додаєш 300, то в акурат уходить, в акурат уходить. Приблизно около п'ять тисяч у вас виходить у тютю на воркутю. Тобто інвалідами всі останні. Тепер пішли далі. Я, я не закінчив. Я ж не закінчив. Я ж не закінчив у тебе вони, ти розумієш? Я ж тобі скажу, коли я включу звук, чи ти не, не доганяєш. Да. Ты все-таки не хочешь выслухать. Я тебе все поясню. Ну, что ты же Я слухаю. Я загинаю пальцы. Сколько будет? Да, дивись, и на сегодняшний день, если разобраться по вашему телебачению, у вас внутренний валовый продукт Российской Федерации Путина, вас что, что у вас каждый день, каждый день, добровольцы, ну ты выслушай. Вот, вот, баран. Вот, шановные бараны. Он даже слушать не хочет. Он хотя бы выслухал. Может, не пытался. Но я же тебе отвечаю. Это бесполезно, говорить с тобой. Бесполезно. Бесполезно. Я слушаю. Сколько будет? Одна сотня. Давай. Еще одна. Сколько будет все-таки? Ту ну, ти вмеш складати? Це ж треба яким бути ідіот. І жити в Росії. Скільки буде, я пропитаю. Що ну, Що буде? Скільки буде, питаю? Що буде? Склади. Кого? Тебе Що тебе? Що це тупе Не аж плакать хочется, здравствуйте. А что плакать ты хочешь? Ну потому что ни одного адекватного человека не встретил еще. Ты, мабуть, хочешь заплакать, потому что Курская область присоединяется к Украине, да? Когда присоединится? Ты что не слышишь? А нет такого, потому что. Но ты сегодня пойди в Телераме. Люди говорят, где АТБ находится? Люди идут с АТБ. Уже говорят о присоединении к Украине. Это в городе... Они, уже, они уже успели АТБ там поставить? Да. Да? Ну, События ты... идут там, что ли, 9 дней. Они уже за 9 дней успели ты, АТБ ты, поставить? Ты, ты, ну, смотри, ты знаешь, сколько населенных пунктов уже захвачено? На вчерашний день, на сегодняшний не знаю, не слышу. Давайте я отгадаю, что у вас там написано. 76, по-моему. Нет, 74. Вот, вот, 74. И Каучук там есть тоже, да? И Каучук. Нет, я не знаю, я не смотрел. Населенный пункт Каучук есть. Но я не смотрел, я же ты слышишь, нет? А вы еще, по-моему, путаете слова «захваченный» и «под контролем». А что, не под контролем? Знаете, под каким контролем? Ну, суд же под контролем или нет? Суд же, суд же, это будет, это будет долгая миссия. Это я будет вас, бахмут Нет, нет я, я вас спросил. Как вы считаете, на сегодняшний день суд же под контролем или нет? Суд же под контролем. Вот видишь. А вот я теперь, как бы мы к вам претензии выставляем. Зачем вы стреляете по суд же, по своим мирным жителям? А мы оттуда всех эвакуировали. Куда, шват? Ты, кстати, можешь, это, ага, знаешь, я эвакуацию. сегодня, я сегодня, ну, слушай, эвакуацию. молодой человек, вы знаете, что я вам посоветую? Что, что? Вам, что вам легче было? Я вот когда был молодым, ну, когда мне было 20-25 лет, знаешь, меня все время воспитывали, начиная со школы, как бы в Советском Союзе. И я как бы закончил школу, техникум, институт, знаешь, я такую песню пел. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. И ты знаешь, я гордился, что мы самые СССР, а СССР там мощнее, чем Российская Федерация. Я так гордился, что я живу в СССР. Что СССР это такое мощное государство, которое победило нацизм. Которое победило Гитлера. Я же это, ты понимаешь, как я это верил досконально. А ты знаешь, кто мой был первый оппозиционер, который как бы в оппозиции мы как бы один против другого? А мой отец, родной. Он, правда, когда я поступал в комсомольцы, я коммунистом не был, но в комсомольцы был. Когда я поступал в комсомольце, он кулак держал в кармане. Он мне ничего не говорил. Когда я был пионером, он меня прямо ненавидел, но ничего не говорил, просто молчал а у него душа кипела. Потому что было, как, знаешь, как у вас на сегодняшний день в Российской Федерации, вышел с листочком, 7 лет тюрьмы. Журналист написал про войну, 7 лет тюрьмы. Депутат у Питера у вас что-то выступил, что это не спецоперация а война, тюрьма. Но в СССР было так же само, но чуть-чуть полегче. Ну, это такое дело. И а я, а ты про зн... журналиста можно поподробнее? Ну, посмотри, журналист получил 7 лет, забей. А я знаю, про какого ну, журналиста. Ну, потом почитаешь, говорите. слушай, потом почитаешь, не, не в этом дело. И ты знаешь, э, и я вот как-то не сомневался, ну, думаю, ну, вот, единственное, что я ставил себе вопрос, я же гордился, что я в Советском, я себе лично ставил вопрос, вот, вот почему мы, если захватили, мы освободили всю Европу от нацизма, освободили весь мир от нацизма, а меня, как гражданина Советского Союза, железная занавесть и не пускает в Европу. Мне так было обидно, что американцы на то время при Советском, они не надо никаких виз, они брали паспорт и летали в Австралию. Понимаешь, а нам нельзя было в Австралию полететь. Я даже в Европу не мог выехать без визы. Там не виза. Для того, чтобы ты получил визу, ты должен кого-то иметь за границей, либо родственнику, родственнику, который переписывается с тобой. Ты должен вот эти письма отправ... отнести в КГБ. КГБ будет проверять. Проверка проходила ну, полгода. Знаешь, когда мне ну, поехать. И тогда через проверки полгода мне разрешили поехать в Венгрию. Это правда, я тебе говорю. Еще я, мне повезло, что я не, поехал аж под австрийскую границу. И ты знаешь, я а тебе. Ну, суть, пожалуйста. Вот это э, я теперь есть. я тебе расскажу. Когда я приехал туда, подлук Советского Союза, я только тебе расскажу на вокзале, когда я билет брал. захожу, да, я с той проводницу, они знают, там русский язык. На, на границе. Я говорю, мне билет до Будапешта и до Сандбадке. Она мне спрашивает, представляешь, что за дура, я так думаю. Она мне спрашивает, а вам какой билет? У вагон, для курящих или для некурящих? Я на нее смотрю. говорю, ты что, не понимаешь? Мне билет надо. Причем здесь вагон для курящих, для некурящих? Я ей три раза так спрашивал, я думаю, ну вот, ж дура сидит. Я ей билет до Будапешта, она мне спрашивает, какой вагон. Ну, я, короче, она поняла, кто я, что я СССР. Она спросила попроще. Вы курите, молодой человек? Я говорю, курю. Она дала мне билет. И мы с женой идем в вагон, садимся, знаешь, и так себе говорим, ну, зря мы взяли билет для курящих, наверное, бардак, пиво, дымок, знаешь, вот это, ну, надо было в тамбур могли пойти покурить. Но ты знаешь, когда я зашел в Маго по Двухсоветскому, там чистота, лесом пахнет. И эти шмадяры, клятые, клятые социализма, европейцы, для каждого пассажира по пепельнице. А когда я зашел в туалет, в у них называется, там можно жить. Все в никеле, в зеркалах, как нынче сейчас. И то, что у нас крепно разумеешь, что едешь, запах на весь богом, на всю трассу воняет. там чистота. И я тогда понял, что я что-то не в том государстве живу, как называлась Советский Союз. Что я не так торвал рубашку и говорил, гордился, что я в самом лучшем мире. А мне говорили вот как, что мы, как Советский Союз, все изобретения наши. Радио Попов думал. Попал, выдумал радио. Если бы не попал, у нас бы не было радио и Морс. Атомную бомбу выдумали у... советские граждане. В космос мы полетели первыми собаками. Понимаешь? А когда оказалось, а когда я зашел еще в магазин под советского, в колбасный отдел, там, оказывается, около 80-90 сортов колбасы. А у нас в Советском Союзе после двухчасовой очереди возле магазин так скрепно было стоять. Со всеми ты знал, общался. И когда закреп, привозят товар и открывают дверь, ты опять два, после двух часов в толпе ты, до прилавка <реклама> и, и тебе дают на руки, на руки дают по два кило колбасы. Это ж какой прелесть в Советском Союзе жить в самой мощной государстве? Вот так-то, молодежь. Ну, я вам рассказал, но я думаю, что не примрехал. И все, я думаю, да. Ну шо там? Ну что, ну, рассказывай, что там? Говорят, что вот Курская область присоединяется к Украине. Не слышал, да? Нет, не слышал. слышал. А вот слушай, вот я тебя серьезно хочу спросить, вот как ты думаешь, а если мы проведем референдум сейчас, как, ну как в 2014 году, как, э, как сейчас вот произошел, как ты думаешь, если мы так же само проведем, как Российская Федерация, э, сделаем референдум, э, естественно проголосует приблизительно 98%, как э, по, по принципу пойдем. Ну делаем, я, я ничего, а как ты считаешь, а, а как ты считаешь, это законно ничего себе, ты что отдаешь территории? Я, я тебе ничего не отдаю. Но ты, того, только, хоял, ты только да. ты, ты только что предложил, чтобы делать и присоединял. Ты что коллаборатор? Ты же сам свое ты, мнение сказал. Если если я же тебе говорю, если ты, хочешь делать. Ты, хочешь, ты делай, что сепаратизм? Я тебе, я тебе а, так, что не, разреши, не отдаю. Ты же разрешил, чтобы мы делали референдум и присоединял. Ты что, сепаратист? Не Нет, так. ты, ты не сепаратист. Не Я, не Я, дум... Я думаю, после твоих изречений ФСБ тобой заинтересуется. Ты у меня прямо в их рельсах. Да ничего Все это говорят. У вас даже, у вас даже чистый листочек Бога, в тюрьму садят. И, тебя, Он, посадят. Будешь... и, тебя, пос... и, и тебя посадят. И тебя посадят. И тебя посадят. Посадят, посадят. Вот так-то, значит. Значит, ты отдаешь, значит, ты все оказывается. Ты готов отдать тебе безразлично. Э, твоя территория изъявляет твои областя Курской особенно, да? Ох, все ты. Ничего, ПСБ тобой заинтересуется. Ты у меня прям в эфире. Да. Давай. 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 Давай, правильно. Говоришь, правильно. Надо делать референдум, присоединить. Где а сколько лет? Сейчас скажу. Если взять число 7, плюс 7 умножить на 8, сколько мне лет? А вот видишь, и ты, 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 ты на же табличку умножения, арифметических задач не знаешь. А ты все занимаешься сексиком и сухое говно по подкожу. Понимаешь? Давай.